Здравствуйте, мои дорогие подписчики. Ну вот, закончил я делать рамку, экран для камина в восточном мотиве. Еще раз повторюсь, там чайхана. Вот мы сделал я такой виноград. Вот она, листик. Ну, конечно, живое это смотрится совсем по-другому. Лоза. Лоза. Это хлопок, узбекский хлопок. Это импровизированные купола мечети. Пишите в директ, заказывайте все свои самые интересные фантазии.